Привет, всем привет. Мы готовим, да, и обед, и ужин. Для тех, кто присоединился, объясню, что там у нас кухня, здесь у нас зал, и вот это вот проем. Это мы сделали проход вначале, потом мы решили добавить еще вот такую вот зону. Здесь мы хотим поставить столешницу, там будет у нас ящички, здесь будет обеденный стол. И то, что есть, обшиваю гипсокартоном, а Даша готовит.